женских прокладок используют в торсырье – переработанный мусор. Что об этом думают специалисты? До появления на мировом рынке прокладок, тех, которые мы имеем дело сегодня, женщины использовали хлопчатобумажную ткань. Это использовали наши бабушки, немножко использовали это наши мамы, пока не пришла эра синтетических прокладок. И поверьте мне, заболеваний женской половой сферы в это время было значительно меньше, чем на сегодняшний день. На сегодняшний день статистика Всемирной Организации Здравоохранения говорит о том, что более 53% женских заболеваний связано с некачественными прокладками. Такими заболеваниями могут являться и эрозия шейки матки, и воспаление влагалища, и дисплазия шейки матки, нарушение менструального цикла, как осложнение бесплодия, воспаление маточных труб и воспаление матки. И с этим связана вторая проблема – проблема применения тампонов. Тампоны являются злом потому что тампон, попадая во влагалище, адсорбирует на себя все инфекции, создает условия для их культивирования, особенно если он не меняется вовремя. И после этого происходит возврат инфекции в женский организм. Особую тревогу врачей вызывает тот факт, что количество Опухолевых заболеваний за последние годы выросло несколько раз, ну скажем так, по определенной локализации до пяти раз. И первое место в структуре женских заболеваний занимает рак шейки матки, которому крайне мало внимания уделяется.